Друзья, всем салам алейкум, здравствуйте. Так, как я и обещал, у нас сегодня 1 января. Я вас всех поздравляю с Новым годом, 2024 годом. Желаю вам, чтобы ваши все мечты и желания сбылись в этом новом году. Крепкого здоровья вам всем. Всего самого хорошего. Так вот, друзья, короче, как я вам и обещал, сегодня 1 января. Я сегодня выехал на рыбалку на то же место, где был в прошлый раз. С ночевочкой, со своим полным обмундированием. Короче, со своим домом. Сейчас вам покажу. Так, ну вот, короче, мой сегодняшний домик. Так, только закормил. Так, я закормился. Вот лунки, палаточка, все дела. Маленький табурет, еще вон складной стульчик есть тоже. Короче, пока только закормился. Сейчас через полчасика буду уже потихоньку рыбачить. Сегодня никого нет, наверное, сегодня все после вчерашнего Нового года, встречи Нового года, походу все сейчас дома, а мы на рыбалочке. По гостям мы не ходим так особо. Так, ну что, ребята, закормились, теперь будем пробовать ловить рыбку. Так, вот такая у меня сегодня снасть поплавочная. Сегодня я буду рыбачить на 4 удочки. Так, это мормышка, подпасок нижний и 2 подпаска, 2 грузила основных. На поплавочную снасть буду сегодня рыбачить. И примерно все такого же монтажа удочки. Глубина здесь примерно 8-9 метров. Так что сейчас будем закидывать и пробовать поймать рыбку. Так, ну что ж, друзья, как закормил, наверное, уже прошло часа полтора. Поймал я 2 небольшие плотвички, где-то с ладошечку, наверное. Так, сижу. Вообще, в общем, я приехал на водоем в 3. Сейчас уже время начало 6. Получается 2 часа, 2,5, где-то так. Пока разложился, ушло у меня в общем где-то часа полтора, наверное. Да, где-то так. Пока палатку, пока место нашел. Место я сел уже рядом здесь вот видел я пару лунок прикольных. Сел я здесь вот неподалеку. Рядом уже были лунки, здесь пробурил свои лунки. Вот сижу в носках, полы все вытер, пока бурил туда-сюда, там прикармливал, были брызги. Клев пока тишина, только единственная вот та лунка, вот первая, на нее очень активно клюет вот эта плотва. Вот. Я убрал, потому что я прикармливал туда-сюда. Так, друзья, давайте я вам расскажу о своем обмундировании, о своих снастях. Так, палатка, как вы видите, это моя палатка, я уже ею пользуюсь 3 года. 4-слойная, фирма Мир Кемпинг, 2019. Очень хорошая палатка, крепкая, надежная. Так, пропан 12-литровый, полный заряжен. Штативы. Органайзер себе такой приобрел вот для пауэрбанков, там
Здесь, короче, шнуры мои, вот зарядки, провода Type-C и такие. И нижний слой, вот, Powerbank 1 на 20 тысяч. Там наверху второй Powerbank стоит на 20 тысяч быстрой зарядкой. Ну, такой себе приобрел, вот, сумочку. Штатив большой, там штатив маленький еще есть. Вот он. Инфракрасная горелка, 2 столика моих, тоже недавно приобретенных. Там еда на сегодня, на ночь хватит мне. После Нового года осталось оливье и бешбармак. Ну, я все свои одежды я разделся, вот, жарко, капец. Так, дверцу приоткрыл, там тоже форточки приоткрыты. Все вещи туда в угол убрал, чтобы не мешал. Здесь, короче, у меня тупо вот здесь все свободное мое. Ну, здесь удочки еще есть. Вот и все. А так вот все свободно. Ну, как-то так. Полы вот, да, кстати. Полы им уже 2 года. Татами. Я их вот так разрезал. Еще, короче, они метр на метр были. Я их разрезал между собой еще вот так посередине. Вот они, кстати, аккуратненько. И теперь они у меня хорошим склались. Так, друзья, что там? Только что у нас потихоньку уже темнеет. Только что прошли 2 рыбака мимо меня. Они, короче, с того берега. Там пешком где-то километров, наверное, блядь. 1,5 на идти, наверное. Идут пешком с того берега. Говорят, что вообще клювало до обеда. Получается. До обеда. И, короче, после обеда перестал клев вообще. Так что я рассчитываю, что рыба будет уже, наверное, как стемнеет. Потому что, да, кстати, у нас сегодня погода вообще какая-то сумасшедшая. 1 января. Погода плюсовая, короче. +2 ночью было. Я утром встал, короче, вообще полный жесть. Лужи везде, там, во дворе, на дорогах. И сегодня, именно сегодня, в ночь, будет перепад погоды. Уйдет погода в минус. Ночью обещает до -5. Возможно, из-за этого может быть, как бы, либо плохой клев, либо хороший клев. Ну, будем рассчитывать, конечно, на хороший клев, то, что это нам в пользу будет перепад погоды такой. Но загадывать не будем. Пока не клюет. Чуть-чуть здесь вот немножко подергало на арбалет и все. Вон там на той лунке я говорил, там плотва клюет. Я убрал удочку, потому что я там вообще уже не успевал прям. Сейчас еще порыбачим по чуть-чуть. Так, я вышел подышать немножко. То горелка работает тоже немножко. Воздухом чистым подышать. Вот так, короче, по минималке. Сразу скажу, те, кто хочет приобрести себе такие полы, я вам советую брать толщиной 3 сантиметра. У меня 3 сантиметра. Ребята есть знакомые, которые брали 2 сантиметра. Они очень слабые и пропускают тепло. Точнее, холод снизу дают. А эти уже держат, прям плотно держат. Я вот босиком у них хожу. И, допустим, если захочу спать, я прям на них ложусь всегда вот. Просто, допустим, спальник кинуть или куртку кинуть. Все, смело можно лежать, не замерзнешь. Даже раскладушка нафиг не нужна. Это я вам 100% говорю. Ну, конечно, толщина будет 3 сантиметра, такая она будет толщиной, но само по себе она место занимает тоже очень много. Ну, а так, думайте сами. Еще бывают 4-сантиметровые. Не знаю, можете. Короче, берите лучше не меньше
3 советую. 3 либо 4. Короче, время начала 7. У нас тишина полная, вообще гробовая тишина. Так вот. Какие-то шевеленочки есть там, пару раз дернет, но не так уж прям, что как в прошлый раз. И плотва даже тоже перестала клевать. Опять я поставил ту удочку крайнюю, где была плотва. И не клюет пока что. Ничего. В палатке 15 градусов тепла. Короче, играет 15, 16, 14. Вот. Моя горелка работает в одном положении. Пропан заряжен. Тепло. Но почему-то пока не клюет. Так, друзья, что-то клюнул очередной первый. И по сути вроде бы неплохой. Был подъемчик такой, прям классический подъем был, красивый. Не смог заснять подъем этот. Опаки, о! Вот он, друзья, наш долгожданный первый уловчик. Подлещик первый. Блин, было такое затишье, я уже засыпал. Ковырялся в телефоне. Хорошо засекся. Отлично, отлично. Первый улов есть. Так, друзья, ну что ж, время у нас 7 часов вечера. И у нас первая поклевка. Подлещик, ну, грамм 400, наверное, такой. Сейчас вам покажу. Вот такой вот. Это спустя где-то, наверное, 3 часов. Ну, сколько сейчас время? 7. Я пока разложился туда-сюда. Прошло, наверное, в общем, часа 4, наверное, да, где-то так вот. Прикормился и вот потихоньку начал клевать. Надеюсь, не последний это. Так, у нас температура в палатке 13 градусов тепла. За бортом -1 уже. Обещали до -5 будет. Клюнул на вот эту крайнюю удочку. Вот, арбузик, поплавок. Так, клюнула на арбалет. Ну, судя по всему, вроде бы не крупный. Вот такой вот на арбалете клюнул, друзья. Арбалет тоже в деле. Ё-моё. Мормышки очень хорошие, вообще прям насмерть. Цепляют прям насмерть. Так, вот таких подлещика 4 штуки поймал. Просто разговаривал по телефону и заснять не смог ее. Сейчас подъедут мои друзья, тоже хотят посидеть пару часиков здесь со мной. Так, что-то клюнуло. Опаньки. О, еще один.
подлесичек. Да ё-моё, какой ты шустрый. И еще ты мне запутал соседнюю удочку.